Одессу 16 лет назад, я поняла, что это действительно так. Итак, 7 встреч с Владимиром Высоцким. Встреча первая. Значит, мой сосед, весельчак и балагур, как-то на свадьбе рассказывал, что он был невольным свидетелем выступления Высоцкого на небольшом судне. Это прогулочный катер, я так понимаю, 70-е годы. Вот он подростком. Высоцкий был в дружеских отношениях с капитаном корабля и пел песни. Вы помните, у него такой есть цикл шуточных песен, так называемых вот, сказочный цикл песен. Вот. Ну, значит, вторую историю мне рассказал очень-очень интересная личность. Этот человек организовал огромные тут на стадионах концерты, и рок-группу, там Кузьмина, концерт, все. И он сказал, что его соседка, гримерша, милая женщина такая, вот она вспоминает, вот это потрясающе, говорит, вот это такой исходил, ну, гримерша, понятно, что какой-то фильм был, и она гримировала. Вот он, говорит, подошел ко мне и так нежно, а во сколько, Людочка, вы просыпаетесь? Ну, видимо, ему не терпелось уже роль начать, репетировать. И вот, говорит, такой от него магнетизм исходил, такая вот деликатность, такая чуткость. И, конечно, это, ну, всю жизнь такое запомнишь. Вот. Потом я, вот, видимо, в компаниях как-то все время я выхожу на Высоцкого. Ну, может, я так вот говорила примерно, что Одесса любит Высоцкого, тут вот это. И мне люди вот так вот рассказывали. Ну, иной раз бывало абсолютно спонтанно. Еду в трамвае, и милый такой старичок сидит, и как-то так, немножко он был выпивший, и разговаривал, рассказывал о своей жизни. И он говорит, вы знаете, а я ведь делал ремонт самому Высоцкому. Вот Станислав Говорухин подошел, говорит, надо, вот он будет сейчас у меня сниматься, ему надо вот это в центре, здесь на Жуковского. Вот. И он, значит, такой косметический ремонт сделал, все, они пришли вдвоем с Высоцким, и очень остались довольны, и Высоцкий начал его угощать. Он говорит, вот мне так запомнилось, почему-то он мне налил вот, полнёхонький граненый стакан водки. Но мы же знаем, что он не признавал полумеров, это действительно ему, вот это в записях видно, как ему наливали сюда стакан. Вот. И, значит, потом я вот это все рассказываю своей подруге, а она говорит, так, запиши еще одну историю. Моя мама, молоденькая еще в Кишиневе, значит, в телефонной будке буквально вот лицо к лицу встретилась с Высоцким, и ведь его невозможно спутать, свой тембр голоса, он говорил, да, внешность, он тогда был №1, извините, 70-й. Вот, потом, значит, я помню, у меня была в «Молодой гвардии» моя первая персональная выставка, и пригласили, был Алик Мирзоев, все ты помнишь, и они привели с собой оператора вот, Одесской киностудии, такой милый, с бородкой, помнишь? Помню. Такой худощавый, вот он все время приглашал потом меня на выставки. И я так говорю, что так обмолвилась, это самое. Ты его знаешь. А он говорит, а я ведь работал в какой-то, это не день, не два, съемочный процесс идет. Вот, и мы вместе работали. И вот он говорит, потрясающе, так настолько ярко, интересный творческий этот процесс был. Вот. Ну и, значит, какие еще интересные вот истории у меня в памяти сохранились. Значит, вот буквально вчера мой наставник, мой преподаватель из студии «Парус», Маргарита Анатольевна, я говорю, вот я записала все на Галя, отлично, но моя мама, архитектор города, знаете, такой Одессу Портстрой, вот это была раньше организация, они через профсоюзы добились, Высоцкий снимался в Одессе, киноленте, и они, значит, его пригласили, именно была встреча, он же очень интересный рассказчик был. Вот. А он без гитары, они ему гитару нашли, ну кто-то был... Семиструнка, кажется, да? Никто... Ну, на семиструнной играл, да, 7-я бас-струна. Потому что папа тоже играл. Да, что только выступи. Вот, и говорит, мама, как точно-то она рассказывала, говорит, такая встреча была, теплая. И мы, говорит, просто все, кто сколько может, сбросились. Вот, значит... Ну и когда я вот эти истории-то рассказала своей свекрови, конечно, вот была удивлена сказать, и ничего не сказать. А я свекровь, она музыкальный работник. Они в Венгрии были, 5 лет жили. Муж военный, дирижер оркестра, все. Значит, и она приезжает Высоцкий туда с концертом. А вот, ну, представляете, что такое в 70-е председатель женсовета?
Это на при ДК, там, ну, как сказать, Да, всем первая руководит. фигура. Все это первая фигура, да. А значит, и Высоцкий, и она, да что там, кто-то видел, тут телефон. Да я ему фуршет организовывала, я ему стол накрывала. Я ее, конечно, тут засыпала вопросами. Что ему нравилось? Выпить и закусить. Во что он был одет? В красивом голубом джинсовом костюме. Что он пел? Она говорит, ну я сейчас вот точно не помню, как это записывала в блокнотике, но помню, что письмо ученым, товарищу ученым, вот эта вот песня о картошечке, там вот это вот, потом Канальчикова дача, а почему аборигены съели кука. И я не могла спросить, я говорю, ну а вы за этим столом присутствуете? Галя, ну там были 2 человека, устроители этого организаторы там, концерта, это все. Но я говорю, ну хоть пару слов обмол. Она говорит, ну конечно, такие дежурные. Ну, видела очень близко. И вот, да, это вот, конечно. И вот хочется, знаете, очень мне нравится вот эта вот песня из кинофильма «Опасные гастроли». Значит, вот зачитать буквально на мажорной такой ноте заключить свое выступление. О нашем городе, конечно же. Дамы и господа, других не вижу здесь. Блеск, изыски общества прелестны. Сотвори Господь хоть миллион Одесс, все равно в Одессе будет тесно. Говорят, что здесь бывала королева из Непала и какой-то крупный лорд из Эдинбурга. И окажет много ближе до Берлина и Парижа, что из даже самого Санкт-Петербурга. Вот приехал в город мимолетно, приехал в город меценат и крёс, весь в деньгах, с замашками повесы. Если бы он с гонором, то будет бес, шаг ступив по улицам Одессы. Из подробностей, ой, как мелко написано, из подробностей пикантных 2. Мужчин столь элегантных в целом свете вряд ли встретить бы смогли бы. Ну а женщины Одессы все скромны, все поэтессы, все умны, а в крайнем случае красивые. Все в Одессе: море, песни, порт, бульвар и много лестниц, крабы, устрицы. Очков нет, не могу помочь. Мезон Шанте, но наш город процветает, но в Одессе не хватает самой малости театра варьете. Спасибо за внимание. Огромное спасибо. Ну, что вам сказать? Наши художники, конечно же, тоже большие любители творчества Высоцкого. И вот кроме Галины, конечно, я могу сразу же еще раз напомнить за Андрея Халтурина, который, ну, тоже, в общем-то, очень даже неожиданно ушел безвременно из жизни. И, конечно же, сейчас, я не знаю, приедет ли Голубенко, мы его приглашали, но посмотрим, если он сможет быть. Пока я почитаю стих, который я могу почитать без очков. Он у меня, слава богу, короткий, его написала в Украине в 94 году. Очки передаются по рукам и как раз сейчас придут ко мне. Ура! Супер! Страна голодных гениев и сытых паразитов, на истину гонения, где слово «честь» забыто, оборванные вены заброшенных заводов, с цинизмом откровенным погублена природа. В богатых кабинетах немало нищих духом, зарыта совесть где-то, земля пусть будет пухом. Похоронили правду и веру растоптали, но сердце внемлет бардом страны туманной дали. Я это стихотворение всегда читаю, в общем-то. Спасибо. Это то стихотворение, которое было написано в 90-х, когда мы столько надежды полагали на незалежность, мы так ждали того, что мы наконец станем богатейшей страной, которая не отправляет, так сказать, не сало, не недр куда-то в Кремль зловредный, который все это сало жирает. Но, тем не менее, наш народ не стал, к сожалению, богаче. И когда я видела заброшенные заводы, которые я знала с детства, мимо проезжая, когда они всегда, так сказать, были в действии, то, конечно, в молодости мне было очень больно видеть пустующие и абсолютно молчащие те предприятия, которые давали не только рабочие места людям, но которые давали большой
финансовую, так сказать, составляющую бюджетов и Украины, ну и, конечно же, людям. Я хочу сейчас продолжить нашу тему Артуром Цукановым, благодаря тому, что у него целых 5 песен новых, и только 2 из них мы сегодня услышали. Мне бы очень хотелось, чтобы все-таки, пока еще не пришла вторая волна, чтобы мы, так сказать, реализовали. Потому что Артур тоже человек семейный, и настанет момент, когда он скажет, что ему надо уходить. А я уже, так сказать, заранее в преддверии этого попытаюсь все-таки, чтобы он нам спел. Рита, извините, Да, мне уже пора вот, идти. спасибо тебе огромное, преогромное. Мы отпускаем нашего поэта, молодого, подающего надежды, кстати, еще и актера. Так что всего доброго, до свидания. До свидания. Берите Всё. свои вещи, аккуратненько, все спокойно Всё. выходим. Да, Да. спасибо. Я вам диплом за участие в нашем выпишу обязательно чуть попозже. Хорошо. Диплом вас ждет. Новые люди всегда у нас получают дипломы. Кстати, Галина, я тебе тоже выпишу диплом, он пойдет в твою копилку о Высоцком. Память о Высоцком мы все-таки продолжаем. Я благодарна и Саше Перуцкому, у которого мы впервые на его площадке делали именно этот проект. И, конечно же, благодарна, что он поддерживает его, он продолжает его ежегодно тоже, не останавливаясь, делает. Это очень приятно. Итак, Артур Цуканов с нами. Песня о стране, в которой я родился, о самом счастливом детстве. В детстве, в том детстве был еще Владимир Семенович Высоцкий, живой, наш кумир. И мы с нетерпением ждали его новых песен, его новых актерских работ. Песня называется «Детство мое». Детство мое босоногое, славное, строгое, детство мое безоглядное, нараданное, параданное, детство мое беззаботное, на самолетах летное, на поездах замученное, на каруселях крученное. Многое в жизни готов я отдать, чтобы в детстве своем побывать, с дедом на пасеке мед качать, подсказки бабушки на печке спать, гурьбой пробежаться к речке мосту без остановки до завесту, до середины моста сигать, потом на траве загорать. Детство мое салютное, парадное, уютное, детство мое спортивное, рыбацкое, активное, детство мое пионерское, походное и дерзкое, детство мое беспокойное, казаки разбойные. Многое в жизни готов я отдать, чтобы в детстве своем побывать, чтобы упущенное наверстать, книжки нечитанные дочитать, передружиться со всем двором, хоть я и был со всеми знаком, только уже в этот раз никто не рассорил бы нас. Детство мое счастливое, забавное, красивое, детство мое хороводное, костровое, огородное, детство мое советское, самое в мире детское, самое-самое славное, и мы в той стране были главные. Многое в жизни готов я отдать, чтобы в детстве своем побывать и молодыми вновь повстречать папку родную, любимую мать, или неузнанным мимо пройти, душой поклониться до самой